Библиотеку может быть не такую академичную, скажем так, а с какими то действительно, чтобы быть ближе к молодежи, нужно наверное какие-то другие формы работы, действительно, чтобы это было связано с тем, что они привыкли с каким-то видео рядом, с какими-то там, ну, играми, не играми, если это можно назвать, а с каким-то более доступными для них средствами получения информации. Для молодежи. А для взрослых это место, видите, вот, в котором люди собираются, единомышленники, я бы сказала. Люди, которые прожили всю жизнь с ними, и которые с ними не расстанутся. И я думаю, что это роль в библиотеке выполняет Спасибо. Я очень для, для а для про про это про про по поводу того, по какая должна быть публичная библиотека в городе. Пожалуйста, ответьте мне на парочку вопросов. Первый. Что для вас библиотека? Библиотека – это как иначе это источник каких-то знаний, но даже в меньшей степени обучая обещаем знания, поскольку все есть в а возможность более живого

С точки зрения духовности нашей нации, мы нужно добавить комбинировать нашу угу. политику, нашу, вообще, уличную политику. Киев не Киеве, мне кажется, что с точки зрения духовности, с точки зрения какой-то морали, это действительно то место, где нужно было бы... Аналоги. с интернетом. в интернет очень трудно пройти, на против грязи каких-то там, ну, совершенно не повышающих, что ли, какие-то ценности. В библиотеке, мне кажется, имеется возможность более направленно, что ли, говорить о каком-то духовном воспитании только молодого поколения, но и молодых Потому что да. то, что мы и получаем в интернете, с... да, это в сейчас все. Спасибо. Ну, ведь? Спасибо. Спасибо. Очень приятно. <свят>